Если вас укусила кошка, к этому нужно отнестись крайне осторожно, поэтому обязательно досмотрите ролик до конца. В ротовой полости кошки содержится большое количество бактерий, поэтому если вы проигнорируете небольшой укус, все может обернуться большими неприятностями. Промойте рану водой с использованием антибактериального мыла, после чего обработайте место укуса антисептиком и наложите мазь, содержащую антибиотик. Как правило, в течение недели рана затянется, останется лишь небольшой рубец. Обязательно поделитесь этим роликом, потому что рано или поздно данное видео может вам помочь.